Всех приветствую, несмотря на воскресный день, 15 минут 9 вечера. Наш проект ЖК Бунинские луга, двухуровневая квартира. Идут уже финальные чистовые работы. Ребята работают натяжные потолки, дозавершают. Это детская комната с деревянными ламелями. Это наш лестничный пролет. Осталось сделать поручни. Далее уже все. Пойдет уже обшивка. И все будет по красоте. И посмотрите, какая здесь фреска. Очень много сделаю видео. Все будет просто по фэншую.